Ситуация, в которой мы оказались, она напоминает, наверное, король умер, да здравствует король. То есть в Украине никто ничего не собирается менять из, из представителей власти. Более того, время настолько для них, видимо, перед выборами сжалось, что уже у них нет возможности дальше лицемерить и играться с нами в демократию. Своим решением они по назначению Шуткова, по, тому же, по той же ситуации в Киеве, с правым сектором. Они просто показывают. Демократия закончилась. Дальше поговорит кто-то из моих товарищей. Дальше мы пойдем сами. А вы, пожалуйста, расследитесь по домам. Пока я шел на эту пресс-конференцию, возле здания МВС я увидел несколько беркутовцев, которые стояли на коленях. Стояли на коленях они из-за того, что они стреляли, может быть, по крайней мере, как минимум не участвовали в разгоне э, Майдана в Киеве. Теперь они стоят и ждут нас в штатском перед зданием МВС. Пока я шел сюда, я узнал, что один из кандидатов э, на, на должность начальника УВС области, Коваль Василий Дмитриевич, сегодня придя на работу, узнал, что он уже не начальник уголовного розыска, а старший полно, оперуполномоченный. И сегодняшний день он уже в отпуске. То есть давление идет самое жесткое. Это место Это умечаемо. Да. То есть вы понимаете, э, власти нет времени играться с нами. Они... И я, в принципе, в принципе, я очень рад этой ситуации. То есть мы очень быстро, четко поняли. У них даже не удалось времени напустить розового тумана. И мы понимаем, кто по какую сторону баррикад. По поводу видения пана Швидкова, что милиция – карательный орган. По-моему, это уже третий раз мы об этом слышим. Да? То есть, извините, время карателей да, по-моему, уже давным-давно прошло, уже полвека, как этого термина нет. И вот из уст новоявленного начальника милиции мы опять слышим это слово. Поэтому лично я считаю, чтобы не забирать уже время, что если пан Шмидткой остается на этой должности, то с этого дня или завтрашнего дня лично я, возможно, многие мои друзья присоединятся к той мысли, что милиция под руководством пана Шмидткова будет рассматриваться как незаконное вооруженное формирование, которое должно подчиниться вот этому самому закону, который вчера приняла Верховная Рада. По той причине, что пан Швидкой не есть законный, представитель, э, законный начальник МВС, потому что все-таки власть в стране принадлежит в первую очередь народу.